Новый старый ректор в Запорожском медицинском университете состоялись выборы руководителя. На собрании трудовой коллектив определился рекомендовать министерству кандидатуру многолетнего ректора вуза Юрия Колесника. Ректора в соответствии с законодательством избирают каждые пять лет. Юрий Колесник на этой должности проработал уже два срока. Собственно, выборы в Запорожском меди – это перевыборы. Кандидат один, его рекомендует представитель Минздрава. Говорит, всем требованиям соответствует. Должен быть гражданином Украины, вольно владеет украинской языком, иметь вчерне звание профессора, научный ступень доктора або кандидата наук и стаж научного педагогической не меньше, чем 10 лет. Кандидат отмечает, при нем ВУЗ занял и продолжает удерживать высокие позиции в различных рейтингах. По данным Министерства образования и науки, он лучший в регионе, а также входит в тридцатку лучших вузов страны. Среди медицинских он на восьмом месте. Далее о планах на будущее. Интеграция и развитие. Интеграция в европейский освещенный пространство. Международное науковое сотрудничество. Интеграция наукового, клинического и освітнього процесса. Развитие властной научно-науковой материальной и социальной базы. Сегодня в медицинском университете учатся более 7 тысяч студентов. Работает 610 преподавателей и научно-педагогических работников. В том числе 102 профессора и 415 доцентов.